Константин Симонов. Горят города по пути этих полчищ. Горят города по пути этих полчищ. Разрушены села, подтоптаны рожь. И всюду, поспешно и жадно по волчьи, творят эти люди разбой и грабеж. Но разве что люди, никто не поверит, при встрече одеты в мундире с бельем, они едят не как люди, как звери, глотают парную свинью сырьем. У них и повадки совсем не людские. Скажите, способен ли кто из людей пытать старика на веревке таская, насиловать мать на глазах у детей, закапывать жителей мирных живыми за то, что обличим с тобой не одно? Нет, врете. Чужое присвоили имя. Людьми вас никто не считает дома. Вы чтите войну. И на поприще этом такими вас знаем, какие вы есть. Пристреливать раненых, сжечь лазареты, до школы бомбить ваших воинов честь. Узнали мы вас за короткие сроки и поняли, что вас на битву ведет. Холодных, довольных, тупых и жестоких, но смирных и жалких, как время придет. И ты, что стоишь без ремня предо мною, ладонью себя ударяющий в грудь, сующий мне карточку сына с женою, ты думаешь, я тебе верю? Ха, ничуть. Мне видится женщин с ребятами лица, когда вы стреляли на площади в них. Их кровь на оборванных наспех петлицах, на потных, холодных ладонях твоих. Покуда ты с теми, кто небо и землю хотят у нас взять свободу и честь, покуда ты с ними, ты враг, и да здравствует кара и месть. Ты, серый от пепла сожженных селений, над жизнью навесивший тень своих крыл, ты думал, что мы поползем на коленях? Не ужас, ярость в нас пробудила. Мы будем вас бить все сильнее час от часа. Штыком и снарядом, ножом и дубьем будем вас бить. Глушить вас фугасом и рот вам с советской землей забьем. И пускай до последнего часа расплаты, дня торжества, недалекого дня, мне не дожить, как многим ребятам, которые были не хуже меня. Я долг свой всегда по-солдатски приемлю. И если уж смерть выбирать нам, друзья, то лучше, чем смерть за родимую землю. И выбрать нельзя. Была бы наша родина богатой и счастливою, ведь выше счастья родины нет выше ничего. Была бы наша родина богатой и счастливою, ведь выше счастья родины нет в мире ничего.